अयोध्या धाम के तो कुछ ही दिन पहले 22 तारीख को मैं 22 भी января, उपस्थित था। несколько дней назад я тоже был в Айодхе. मोदी और योगी जी ने कई विशेष अतिथियों को आमंत्रित किया था। Премьер-министр Моди, रामलला также чиф-министр Утар-Прадеша приветствовали многих гостей, собравшихся там. Я тоже был одним из приглашенных в этом собрании. तो कार्यक्रम ऐसे कहते हैं, वो अभी कहा जा ही रहा था। कार्यक्रम कैसा И रहा? какой была программа, भव्य रहा, दिव्य रहा, какой была атмосфера, была божественная. भविष्यति। Было сказано, что такого не было ни в прошлом, и в будущем. Никогда такого не произойдет события. Конечно, можно так в порыве сказать и провозгласить. С другой стороны, мы знаем, что как минимум 2 раза такое событие было уже в Айодхе. Первое событие можно назвать было рождение Господа Рамы, когда его приветствовал вся Айодхи. А второе событие, когда с такой радостью второе, это когда Рама отправился, был изгнан в изгнание и вернулся из изгнания спустя 14 лет. Праздновалось такое же событие, которое стало известно как Дипавали. Дипавали — это праздник, когда все приглашают возвращающихся Раму, Лакшмана, Ситу, Ханумана и их последователей, их слуг. С великой радостью их ждут и встречают в каждом доме. Это стало большим праздником. Так, 22 числа в Айодхе, когда было установление божества Господа Рамы, мы также помнили про эти 2 события. Поэтому в этом смысле, в этой последовательности, становление этого божества было 3-м событием в истории Айодхи, поэтому я в каком-то смысле могу не согласиться, возразить, что не было никогда такого до. Как минимум 2 раза до это было, и это было 3-м в истории Айодхи. И потом из Айодхи я приехал сразу сюда, в Аараваде. Айодхи и Аараваде созвучны 2 названия, правда? И Айодхи — это место рождения Господа Рамы, а Аараваде — это мое место рождения. С места рождения Рамы я прибыл сюда вместо своего рождения. И вспоминая Господа Раму и его лилы, мне приходят разные мысли в голову. Я помню, что меня назвали Рагунатом. Когда я родился, тогда я, конечно, не был Рагунат Дас, просто Рагунат. Позднее Рагунат Дас я стал. И есть еще нечто общего в нашем рождении. 10 лахов лет назад Господь Рам появился в Мангалвар во вторник. И я 75 лет назад приблизительно в Аараваде появился тоже в день Мангалавара во вторник. Может быть, поэтому меня назвали Рагунат, что это одно из имен Рамы.
Чайтанья Махапрабху, самое милостивое воплощение. Кришна према прадаяте Кришная Кришна Чайтанья намне Гауратвишей намаха. Чайтанья Махапрабху भी दक्षिण Помимо всего прочего, Чайтанья Махапрабху в своей ятре по Южной Индии, в своем паломничестве, или вкратце, он также пришел в это место, в Араваде. И вот он шел по вот этой дороге, которая сейчас большая дорога. Тогда это была просто тропинка. Конечно, Чайтанья Махапрабху просто шел пешком. Он, конечно, не шел пешком. Чайтанья Махапрабху танцевал. И так передвигался из одного места в другое. Воспевая, танцуя. Так проходило все его паломничество. И он посетил также эту деревню, в которой я родился. Поэтому она связана и с Рамой, и с Кришной, с Чайтанья Махапрабху. फिर कहना ही पड़ता है, आप सब भी ऐसा सोच सकते हो वैसे। कृष्ण बड़ा क्या दयामय, трудно возразить, что Кришна Бара Даямой. Это не только означает, что он прасад дает, мы повторяем это, когда повторяем мантру, прославляющую прасад. Во всех смыслах он проливает на нас прасад или милость. Много что нам дает. Я сын Бхагавана. Знаете, что моего отца звали Бхагаван. У него имя такое. Меня назвали Рагунатхом, но я был Рагунат Бхагаван Патиль, полное имя. Сын Бхагавана. А мой дядя, его звали Раджа Рам Патиль. А я Рагунат Патиль. А мой дедушка, отец моего отца, его имя было тоже в честь Господа. Саула означает, знаете, то есть темного цвета. Это имя Кришны. А меня назвали Рагунат. Рагунат Бхагаван Патиль. Когда мы говорим о рождении в Бхаратаварше, мы можем легко понять, что это большое преимущество. Здесь еще дают такие имена в честь Господа детям. Осознанно, неосознанно. Это напоминает нам о Господе. И вот в этот год, в этом году, мы здесь, в этой деревне празднуем золотой юбилей Харе Кришна Махотсава, фестиваля Харе Кришна. Что это означает? Суварна Джаянти означает 50-летие или золотой юбилей. Золотой юбилей Харе Кришна Утсава. हरे कृष्ण महोत्सव मना रहे हैं तो और साथ ही साथ हम вместе с тем мы празднуем 15-летие Брахмотсава. 50 лет назад здесь началась в этой деревне Араваде Харе Кришна Махотсава, потому что я стал преданным Харе Кришна, как меня здесь называли деревенские люди. С ума сошел. Они говорили, вот сумасшедший. Что-то на марате. Так, в 1974 году, первый раз, когда я приехал первый раз, уже став Харе Кришна, учеником Шрилы Прабхупады. Поэтому можно сказать, что в этом году мы празднуем здесь 50-летие этой деревни, в которой первый раз появились преданные, появился преданный.
मंदिर का उद्घाटन А 15 лет назад мы открыли здесь храм. राधा गोपाल Храм Рада Гопала. मंदिर उद्घाटन महोत्सव के ये जब मैं कह रहा हूँ ये 50वां हरे कृष्ण महोत्सव का उसका वर्धापन दिन मना रहे हैं 15th Когда я говорю, что у нас здесь в этом году 50-летие Харе Кришна Махотсава и 15-летие открытия храма, кроме того, я должен сказать, что храм, из которого мы сейчас непосредственно вещаем, называется Зум Мандир. Или Зум храм Зум. Этот храм, в котором мы повторяем джапу, у нас здесь проходят джапа-толки, обсуждение лекций. И этому храму тоже исполнилось в этом году 5 лет. Пятилетие в этом году этого храма в Зуме. Кроме того, в этом году самого 75-летия будет тоже юбилей. Кроме того, в этом году мы говорим не про день сегодняшний, а про нынешний год. Бхакти Сиданта Сарасвати Такур появился в этот мир 150 лет назад. В этом году мы празднуем вот эту дату. Духовный учитель нашего Шрила Прабхупады в этом году, вот его 150-летие. Вот такая связь дат в этом году произошла. Ну и это еще не все, следует еще добавить, что много лет назад, 375 лет назад, можете такое помнить, что тогда было? Кто-то помнит? 375 лет назад Тукарам Махарадж отправился на Вайкунтху из этой деревни. Вот так правильно. Следует с энтузиазмом радоваться. И главное, конечно, то, что храм Рада Гопал Мандир был здесь открыт 15 лет назад. Это то, что мы будем праздновать очень пышно. В этом году. Это было не в этот день. 24 мы сегодня у нас 24 января, но праздновать мы это будем Нантьянанда Трайодаши. तो वो जो उद्घाटन ओपनिंग टेम्पल ओपनिंग और राधा गोपाल प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव और फिर राधा गोपाल ही नहीं так открытие храма, становление этих божеств, Рада Гопал, вместе с ними Витала Рукмини, Ситарам Лакшман Хануман и Шри Гора Нитай. इन सभी की प्राण प्रतिष्ठा का समारोह था वहाँ. Все эти божества были 15 лет назад установлены. उस उत्सव की भव्यता दिव्यता и атмосфера, अयोध्या में संपन्न, которая была сейчас в Айодхе, भव्य दिव्य, божественная и радостная, वहाँ का उद्घाटन का हो во время открытия храма, во время установления божества Рамы. Атмосфера, которая была здесь 15 лет назад, не была меньше, чем та, которая была в Айодхе. Как в Айодхе это атмосфера радости, празднества, ликования. Я думаю, история повторяется. Это историческое событие в Айодхе, конечно. И такое же историческое событие Нантьянанда Трайодаши было в Араваде, здесь.
अयोध्या में कुछ 8,000 विशेष अतिथियों Мы को слышали, что в Айодхе были निमंत्रित किया приглашены था। 8 тысяч особых हरौड़े में гостей. भी 8,000 Варавады लोग उपस्थित тогда थे। 15 лет назад было ISKCON тоже के कई सारे 800-1000 гостей, including включая या учеников Шрилы Прабхупады, GBC, सन्यासी। जब कहता हूँ मैं तो ये मतलब विशेष Я अतिथि। вспоминаю इनकी особые संख्या भी कुछ 30 है। гости их было GBCs and sannyasis and 30, Prabhupada disciples приблизительно 30 उपस्थित थे। особых बड़ी гостей. संख्या। Это большое число Yes, для आंकड़ा нашей तो деревни. बड़ा 30, नहीं है, लेकिन конечно, небольшое количество इतनी для उपस्थिति какого-то बहुत большого собрания. बड़ी मानी जाती है। Но для этого места это большое количество. हरी हरी। और वैसे महाराष्ट्र का मंत्रिमंडल Сюда также был приглашен भी यहाँ पहुंचा हुआ министр था। Махараштры हमारे R.R. पाटिल по имени Арар Патиль. उस समय आई थिंक गृह मंत्री थे। Какой его пост был тогда, я точно не помню. Он был одним из министров अपने कई सारे मंत्रियों को нашего साथ штата. में ले आए थे। Он उसमें से कुछ मंत्री तो विमानों вместе с में собой также привез еще многих министров. Здесь некоторые из них прилетели сюда, कुछ उद्योगपति या राजनेता приземлились прямо здесь, в нашей деревне. अयोध्या पहुंचे थे, तो कम से कम Так же, यहाँ как भी в Айодхе लैंडिंग तो было हुई थी उस समय। то же самое, उस दृष्टि очень से важное. Дигнитари прилетали туда на вертолетах. В нашей деревне тоже было такое. 2-4 हजार की। Ну и, конечно же, местное население संख्या в нашей деревне увеличилось как минимум в 2 раза, потому что многие прибыли с ближайших деревень и городов पहुंचे थे। на этот праздник. ऐसे महोत्सव के हरे कृष्ण महोत्सव मैं मनाता रहा कुछ वर्ष। फिर इन 77 में भी Так, я помню, что я праздновал несколько раз уже Харе Кришна Махотсва в этой деревне. В 1977 году я тоже... Я помню, как я отправил отчет Шриле Прабхупаде. Это было перед Гауру Пурнимой, может быть, на Нитянанд Троядыши, в 1977 году, когда было, после того, как мы здесь отпраздновали фестиваль, в Вараваде я отправил отчет Шриле Прабхупаде, один из моментов я отметил, что в этой деревне один человек начал повторять Махамантру каждый день. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам. इस महामंत्र का 16 माला का जप करने के लिए तैयार हुए। Один житель нашей деревни пообещал повторять 16 кругов каждый день. 16 кругов Махамантры. И Шрила Прабхупада даже ответил мне на это письмо. Это было длинное письмо, длинный ответ. Один из ремарков, который Шрила Прабхупада сделал: «О, он готов повторять мантру, тогда сделаю представителем ИСККОН в этой деревне». Make him representative of ISKCON in your village. तो उससे मुझे आइडिया आ गई। И вот этот ответ Шрилы Прабхупады дал мне знать, что Шрила Прабхупада хочет, чтобы в этой деревне Араваде был ИСККОН. तो उस समय से फिर मैं И с тех пор я не переставал думать об этом. Здесь должен быть ИСККОН, здесь должен быть ИСККОН. तो फिर फाइनली कई सारी घटनाएं घटी। В итоге многое, प्रसार что здесь было, проповедь и так далее. माला का जप करने के लिए तैयार हुए थे उन्होंने, और फिर मेरे अंकल राजा राम पाटिल भी उनको ज्वाइन किए। Присоединялись दोनों मिलके жители этой деревни, получали инициацию, и даже мой родственник один присоединился, который пожертвовал
место для храма сначала на окраине нашей деревни. Мы собирались, эти люди собирались, преданные собирались и читали каждый день Бхагавад-гиту, всю Бхагавад-гиту. И это привело к такой, стало таким популярным, что мой брат Шри Дхармаватар Прабху, сделал пожертвование, он пожертвовал землю для строительства храма. वहाँ पर है भी रास्ते के उस पार तो फिर गतिविधियाँ और बढ़ती रही और फिर हम लोग तैयार हुए 15 वर्ष पूर्व 15 лет назад было закончено строительство храма на Нитьянанд Троядыши. После долгих событий и строительства был открыт этот храм в 2009 году. Храм Рада Гопала. उद्घाटन महोत्सव के संपन्न हुआ उसी के एनिवर्सरी हम 15th एनिवर्सरी आज हम вот в этом году мы будем праздновать 15-летие этого события. भगवान की कृपा है. Все это особая милость Господа. В особенности милость Шри Кришны Чайтанья Махапрабху, который в самом начале Кали-юги, первой сандхи Кали-юги, на заре Кали-юги, Господь явился как Шри Кришна Чайтанья и предсказал, что мои имена будут повторяться во всех городах и деревнях этого мира. Сарватра означает повсюду. И это высшая дхарма Кали-юги. Кали Калерна Дхарма Нама Санкиртан Арнаи Дхарма. Никакой другой дхармы, кроме Харинама. Радхар Бхаве Ебе Гораватар Харе Кришна Нама Gaur Karila Prachar. तो श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु राधा भाव में प्रकट हुए. राधा भाव मतलब Шри Кришна Чайтанья Махапрабху пребывал в состоянии Радхарани, в умонастроении Радхарани. Он сам проповедовал славу святого имени по всей Бхарата-варше. वर्ष भर में. तो ये भविष्यवाणी भगवान की सच होती गई. И сделал предсказание, которое действительно сбывается, мы видим. Даже в моей деревне. Деревня, в которой один только человек согласился повторять 16 кругов Харе Кришна Махамантры. Через несколько лет это предсказание Чайтаньи Махапрабху исполнилось. Вот, пожалуйста, теперь здесь храм. Просто потому, что один человек начал повторять Харе Кришна Махамантру и петь киртан. ओके मंदिर तो हो गया या फिर क्या जहाँ हरे कृष्ण महामंत्र पहुँचता है, поэтому мы можем जिस नगर में твердо верить в то, что куда бы ни проникала Харе Кришна Махамантра. हमने तो अभी अयोध्या में एक नए मंदिर का उद्घाटन हुआ. Сейчас मैं जब वहाँ था तो мы праздновали открытие одного храма в Айодхе. Я думал, что присутствующим там людям неизвестно о том, что Искон уже давно открыл храм Господа Рамы в столице Дели, столице Индии, Дели. В Лондоне, столице Англии, давным-давно был открыт храм Господа Рамы. В Вашингтоне, в столице Америки, был установлен давным-давно храм Господа Рамы.
और कई स्थानों पर राम मंदिर और कृष्ण मंदिर и множество храмов Рама, Кришны, Джаганатхи, Гауранги, Гора Нитай. Эти храмы открываются повсюду, во всем мире. И что произойдет через какое-то количество лет? Когда Модиджи, премьер-министр, обращался к собравшимся со своей речью, он тоже побуждал их. Да, храм открыт, но что дальше? Хинду дхарма, мы привыкли говорить, что нам нужно построить страну хинду, проповедовать хинду дхарма. सनातन धर्म भागवत धर्म को फैलाना है, इसके लिए तैयार हो जाइए. Да, будьте готовы к этому. मंदिर तो बन गया, правильно будет сказать санатана дхарма. 1000 वर्षों तक. Он сказал, что 1000 лет, нам ближайшие, на будущее 1000 лет, 1000 лет есть что делать. Вот такой вот он сделал, цель поставил. Но мы, Гауди Вайшнавы, мы знаем, что 9500 лет впереди, нам есть что делать. Нам нужно быть готовыми к тому, чтобы в этот век Кали интенсивно проповедовать в течение вот этого периода времени, потому что Чайтанья Махапрабху пришел для того, чтобы открыть новую эпоху, которая будет длиться 10 тысяч лет, с которых 500 лет прошло уже. Поэтому со дня явления в этот мир Чайтаньи Махапрабху этот золотой век начался. В шастрах описывается это, что это время будет продолжаться 10 тысяч лет, крапление в эту Кали-югу. И предсказание Чайтаньи Махапрабху о том, что в каждом городе и деревне будет повторяться и воспеваться святые имена. Это предсказание будет иметь силу 10 тысяч лет. За 10 тысяч лет в каждом городе, в каждой деревне будет звучать और फिर ये भी कहना होगा या मानना होगा कि जहाँ следует также добавить, что куда бы ни проникла Харе Кришна мантра, где бы ни пелся киртан, когда люди собираются вместе и поют мантру, это называется санкиртан. संकीर्तन आंदोलन की, ऐसे संकीर्तन आंदोलन की परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम. तो जहाँ जहाँ ये संकीर्तन पहुँचने वाला है ही, куда бы ни распространялось это санкиртана, воспевание, उन ग्रामों में क्या होने что там будет? क्या होगा? Что будет там? क्या होगा? मैं जो सोच रहा हूँ, можете догадаться? वहाँ मंदिर भी होंगे. Конечно. Через какое-то время там появится храм. Поэтому сколько храмов? Можете себе представить? Сколько на этой земле городов и деревень, столько и храмов будет. В какой-то момент. Может быть, даже в одном месте будет больше, чем один храм. Как минимум в каждом городе, в каждой деревне будет храм. तो ये हमारा या गौड़ीय वैष्णवों का या चैतन्य महाप्रभु ने दिया हुआ टारगेट या लक्ष्य. Вот такую цель, такую задачу поставил Чайтанья Махапрабху перед нами. ये लक्ष्य है, ऐसा दृष्टिकोण है श्री कृष्ण चैतन्य Таково महाप्रभु का видение Шри Кришны Чайтаньи Махапрабху. विष्णु है, महाविष्णु है और वैष्णवों का. И такое же должно быть видение вайшнавов. ऐसा दृष्टिकोण है, Видение перед целью Вишну и вайшнавов, его слуг, одинаковое. तो इतने सारे नगरों में сколько бы мы ни знали деревень и
городов в этом мире, उपलब्ध कराएंगे स्वयं को, во всех этих местах Господь сделает себя доступным для их жителей. सुनना और समझना होगा क्या मैं जब हमें क्या करना है, तो भगवान स्वयं को उपलब्ध कराएंगे, ऐसा मैंने कहा। भगवान क्या करेंगे? Господь сделает себя доступным жителям этих деревень и этих городов. कहते हैं सभी नगरों में, सभी ग्रामों में ये सब हरी हरी। तो मंदिर जब होता है तो वो फिर भगवान ने जो कहा है करने के लिए, मन मना भव मद भक्तो И когда есть храм, то легче делать то, о чем просит Господь. Вот в этой шлоке он, в Бхагавад-гите, говорит о 4 вещах. Когда Шрила Прабхупада давал мне саньясу, в тот день он мне сказал: следуй вот этим 4 регулирующим принципам. И что это за принципы? Первый — ман-мана. Помни обо мне, думай обо мне. Бхава-мад-бхакта, стань моим бхактом. Мадьяджи, поклоняйся мне и мам намаскуру, предлагай мне поклоны. Так храмы открыты, храм открыт, что дальше? Вот нужно дальше вот эти 4 вещи делать. Это домашнее задание для всех. Помните о Кришне, помните о Раме. И в храмах Искон, конечно же, нас учат этому, нам дают это образование. Наше движение не имеет никакой другой цели, как дать это образование. Это главная цель нашего движения. И, конечно же, наряду с этим мы еще испытываем величайшее наслаждение. Асвадан. Наслаждаемся этим движением Санкиртана. और चैतन्य महाप्रभु भी तो कह के गए हैं, तारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश। Следующее наставление, читание Махапрабху, он сказал каждому из нас, куда бы вы ни отправились, кого бы ни встретили, рассказывайте им о Кришне. Поэтому каждый, кто присоединился к этому движению, присоединился к храму, Искон, должны помнить, какова ваша цель. Вам нужно самим практиковать прежде всего, а также давать другим, проповедовать другим, ачаран, и стать ачарьями. Ачары, прачар. Ачар это означает самим действовать совершенным образом, жить и показывать пример другим, как жить совершенной жизнью. Все вы, кто присоединились к этому храму, сами должны каждый день повторять Махамантру. И когда вы повторяете мантру, вы становитесь самартха, способными на что? Дать Кришну другим. Становитесь уполномоченными. Насколько вы сами получите Кришну, настолько вы сможете дать его другим. Вы сможете дать его другим на основе своей собственной реализации. Поэтому каждый из вас имеет определенную самартха шакти, полномочия. На Марате. Раздавайте Гопала. Раздавайте Гопала. तो राधा गोपाल का साक्षात्कार
करते रहिए Продолжайте постигать Рада और Гопала, आपके साक्षात्कार Кришну в औरों этой के форме. साथ शेयर कीजिए Продолжайте раздавать और हम его другим. Alright, so Srila Prabhupada ki, Radha Gopal ki, Radha Gopal Mandir Udghatan Samaroh ki, या ब्रह्मोत्सव की गौर प्रेमानंदे हरि हरि